Канал «Дневник рыболова». Вот они, эти плиты, всем известные. Так, ну место, конечно, интересное. Жесткое, блин. Так. Да-да, галоши скользкие. Место прям хо-хо-хо. Так, что, будем пытаться мутить, начинать. Света, скажи всем привет. Привет, скажи. Привет. Рыбалка для экстремала. Ну да. Ну что, попробуем. Все могут, а мы что, нет? Так, собрал уже фидер. Ну темно, ребят, блин, неудобно. Обзор пока расцветет. Все уже покажу, расскажу. Сейчас нам как-то спуститься надо. Ё-моё, тут сразу обрыв. Факт в том, что ехал, забыл, блин, треногу. Здесь же штычки не воткнешь. Видите, тут капец, бетон чистый. Заехал там дешманскую подставку купил. Сейчас в машине найду, покажу вам. Так, сейчас мы спустимся. Чик-чик-чик. О! Ого! Тут уже оба-на. Обрыв конкретный. Так, ладно. Посмотрим. Вот, подставка. Стоит копейки, блин. Она залежалась у чувака, он вся, знаете, в пыли, ё-моё. Так, ладно. В принципе, все просто. Так, как она тут? Ага, повыше. Оп. Так, есть. И надо, наверное, отгрузить чем-то, мне кажется. Сюда повесим. Вот так, да? Так, монтаж скользящий, инлайн. Дальше поводок пока 50 сантиметров. Болик и опарик. Все. По прикормкам все будем. Сейчас все на быструю руку намутил. По прикормкам все потом. Так, поехали. Поехали. Кормушка 100 грамм. Да, течение есть. Несет прям хорошо, ребят. Прям несет. Первый заброс выполнил. У нас будет 2 палки. Посмотрим. Но надо отгрузить, скорее всего, треногу. Она какая-то вообще никакая, холодец реально. Сейчас повесим. Так, сейчас соберем подхват. Ночь. А ветер капец. Так, сейчас еще вторую палку соберу. Вот. Пока тихо.
Второй зарядил. Ветер капец. Холодно, просто ужасно. Вот так. О, кормушка. Поводочек тоже 50. Потом, если что, будем удлиняться. Все, делаем заброс. Так, значит, по дистанциям у меня тут ближняк и дальняк. Но дальняк он сотки, блин, сносит реально. Капец. В общем, первый у меня на опарыша. 2 парика подделаю. Вот, на втором стоит катыш с также бутерброд, опарыш. Ну все, блин, пойду погреюсь чуть-чуть. Немножко подзамерз. Конечно, по комфорту здесь не совсем камильфо, но с другой стороны, лишь бы рыба клевала. Была первая поклевка, клюнул у меня лещ походу. Ну, потому что в соплях весь был поводок. Ну ладно. Прям так давил хорошо. Потом смотрю, зацеп глухой. Зацепил чей-то монтаж. С грунтозацепом 120 грамм. Вот, все готово. Попробую его одену. Вот фидергамчик стоит тут. В общем, такая интересная конструкция, потому что сотки, течение такое, сотки просто уносит. Я в шоке. Так, сотка у меня без грунтозацепа вообще улетает. Вот. А больше сотки у меня нет грузов. А сотка с грунтозацепом получается, ну как, все равно сносит. Нестабильно, в общем. Ветер все дует, выдувает, вообще капец. Так, ладно. Первая поклевка была в 5 утра. Вот. Клюнула на этот самый, на бутерброд. Бутерброд, получается, катыш, креветка и с этим, с опарышем. Чистый опарыш вообще не работает. Ну, попробую сейчас одену на второй также. Сделаю. Так, ну эту кормуху не должно сносить, по идее. Вот, блин, перегруз снасти жесткий идет. Просто жесткий. У меня снасть с тестом 100 грамм. А это все, получается, 150. Ну ладно. Как и есть. Поводок тут длиннее стоит. Короче, сам Дон подсуетил мне клипса. Оп. Сам Дон подсуетил мне кормушку. Посмотрим. Так, сейчас перезабросим второй. Сейчас часто перезабрасываюсь. Блин, сход. Сход. Так, поклевка. Плохо засеклась рыба. На клипсе будем кормить точку. Так, перезаброс. Кормим, кормим, кормим. Хотя здесь, мне кажется, кормят ее. Тут уж место сесть негде реально. О, там рыбачок побежал, видно. Проклюнула. Сейчас побольше будем прикормки прессовать. Вот так. Так, еще увлажним прикормку. Сейчас добавим меласки. О.
Отлично вообще. Так, ребят, поставил я метровый поводок, чуть-чуть увеличил крючок и одел, попробую сейчас кальмара, одну полоску. Вот. Абсолютно без ничего. Потом будем экспериментировать. Может, будем добавлять вот кальмар и метровый поводок. Поводок тоненький-тоненький. Прям деликатный такой. Блин, поводки один за одним режутся. Капец. Ну тут походу бровка на бровке. Или ближнюю дистанцию еще ближе взять. Постоянно зацеп у меня. Зацеп бам обрезал. Блин, капец, ребята. Это жесть. Ветер просто сумасшедший. Я вообще в шоке реально. Ну что, проклевывает? Клюет, тишина. Да ветер ужасный вообще. Со вчерашнего дня? А, с утра? Ни одной поклевки. Самое обидное в этой истории, ребята, здесь раньше не сесть было. Вот так один на одном сидели, гляньте, полупустые, шторм. Остались там на пальцах людей пересчитать, и то собираются многие. Или вот клюет вчера и завтра, вот реально это подходит пословице. Ну раз это меня аж бесит. То есть вот вчера буквально человек сидел, ловил рыбу тут. Вот, сегодня приехал, ни одной поклевки. Вчера 8 килограмм наловил. Все, сегодня шторм, выдувается вода, блин, с клювом засада. Ну, это капец какой-то просто. Так, вот это мой уровень рыб. Вторая рыба зато. Вторая рыба на крючке, елки-палки. Где ж ты берешься такой, а? Рыба. Ух ты, ё-моё. Рыбка. Первая рыба. Ну так. Какой-то, блин, экстремальная рыбалка идет. Все летает. Поменял дистанцию, сразу движ пошел. Вообще на ближняке. Чуть дальше, блин, там бровка. Идут, блин, зацепы за зацепами. Все поводки порвал. Короче, что со звуком, не знаю. Прошу прощения заранее. Ну, погода я не могу пока управлять. Блин, меня эти бычки одолели, ребят. Ну что такое? Что, серьезно, что ли? Мало уж так комфорта мало, еще вы, блин, атакуете. Ого, это уже наш пацан. Если бычок, то конкретный. Только забросил сразу со старта. Ну, полухищник какой-то. Страшная рыба. Беги. О. Так. Мой уровень рыбы, ё-моё. Ну что такое? Так, ладно. Значит, сейчас увеличиваем размер крючка. Подожди, я тебе хочу аккуратно достать. Иди. Вот. Как мы дождемся леща, если сейчас мы уберем этот поводок, маленький крючок устраним. Ну вот. Вот такой вот бутерброд. Забрасываем.
Так, ну поменял, поставил чуть-чуть так, потому что ну просто. Тут хоть не так шатает, тут так ставишь сюда, балабасит в разные стороны. Блин, мусора летает, конечно, жесть. Ого. Зима, лето, не зима. Вот он, красавчик, Светя. Да, какой красавчик. А? Красавчик? Да. Ребята, первая нормальная зачетная рыба. Ё-моё, накатыш. Так, ну что, надо... Проблема в том, лопнула ручка. Я ее перемотал, а он все равно на излом идет. Но будем как-то пытаться пользоваться. Вот это как раз часть. О, кстати, садочек новенький приобрел. Сейчас покажу. Ну, конечно, из карповой версии, но для карповой рыбалки. Сейчас. Так. Красавчик. Вот так. Вот такой красавчик. Ё-моё. О, видите как? Хватает до самого низа. Из карповой версии карпрошный садочек. А то мы уже весь разлезся. Но тем не менее пойдет и для фидера. Так, ребята, следом еще поклевочка одна. И кто же нас там поддавливает? Блин. Ах ты, блин. Подход меня подвел, конечно. Все хорошо. Ё-моё, лещ, ребят. Ах ты, блин. Ну, давай. Давай. Давай, вот так. Ребята. Неудобно, капец. Вот так. Еще один красавчик. Хорошие лещи, ребят. Вообще отличные. Оба. Ну что, иди к другу своему. Вот так. Не успел, блин, перезарядить. Это что творится вообще? Пустой, что ли? Да, пустой. Блин, ну поклевуха была капец. Реально мощная. Так, у нас косметический ремонт идет со Светланой. Баржи идут. Кстати, лещ начал браться. 2 поклевки к ряду. Блин, звук вообще, наверное, отстой. Так, сейчас будем сматывать, иначе будем упускать рыбу, если она будет клевать. Ремонт. Давай снизу. Где ж там она закончена?
Все, пришло время новый этот покупать, подхват пищевой. Ну, ребят, я им пользуюсь раз в пятилетку, конечно. Больше по карпику все-таки, но видите, вот ситуация какая неприятная. Хотя бы он не гнулся. Так, была поклевочка. Но, блин, здесь крючок мелковат. И поклевки, блин, часто много холостых. Хотя на леща нормальные. Здесь крупный крючочек стоит. Здесь у меня и вообще сходов не было. 2 поклевки было, я поменял крючок. Рыба на крючке. Ого, давит. Кто там такой дерзкий? Ого, знаешь, кто это? Это большая селедка. Опускай. Не сошел. Давай, оп, все. Сломался все равно. Значит, его надо вверх просто поднимать. Не надо на изгиб брать. Это та рыбка, которую ты давно хотела, кстати. Рыбец? Да, это рыбец. Ну вот видишь, а ты решил. Не, да именно крупный. Здесь у меня мелкий крючок стоит. Ребят, если ребец, то вот такой вот. Такой хороший батончик. Так, ну помельче будем поднимать так. Ай, блин, нифига себе помельче кабан. Вот это рыбец, ребята. Это жесть. Вот это батоны, ё-моё. Заброс. Так, сейчас я домешаю прикормки. Это у меня ее тут мало осталось. Расход, конечно, большой, что частые перезабросы плюс течение, но в целом я доволен, реально. Да, вообще зачет. Так, все, теперь и у нас перекус. Эх, жаль, конечно, красиво не получится снять. Блин, погодные условия вообще не при делах. Но наша задача увидеть рыбу. Все, у нас обед. На червя, ребят. Пытается. Или кто-то уже снял его. Ну, было загиб. Ждем. А шторм все усиливается, усиливается. Капец. Волны такие, блин, тут уже фигашит, блин. Блин, все сносит. Офигеть. Не знаю. Наверное, будем сейчас еще, наверное, минут 15 и будем сворачиваться. Потому что это не рыбалка. Ага, рыба на крючке. Рыба на крючке. Кто у нас там? Подымнись. Покажись людям. Ого, лещ. Это лещ. Блин, вообще, конечно, еще поломанный подхват. Это... Блин, наш ветром выдувает его. Опа. Наш. А лещ наш. Ух. Кабанчик. Вот такой красавчик. Вот такой вот, ребят.
Решился на поклевку, да? Эх, тихо, главное не упасть. Иди в домик. Блин, только домой, ребят, собрался. Офигеть. Опять рыба на крючке. Как давит. Лещ, настоящий лещ. Ай-яй-яй, ураган-то какой. Да, еще подхват нормальный. Ой-ой-ой, сносит, гляньте, аж подхват улетает. Бляха. Тише, тише. Сейчас я все сделаю как надо. А? С таким подхватом только рыбу ловить. Да сейчас вот подхват уже разломался в хлам. Ах ты, мимо. А сейчас. Подхват уже кверху, просто подымай вверх. Хотя не изгибай. Он не переживет еще раз. Блин, лещ попер. И сразу еще и серьезно рыба клюет. Бычок. Так, ну подхват, наверное, еще не выдержит. Елки-палки. Класс, ребята. Отличный лещ. Вообще бомба. Копилка. Так. Будем собираться. Рыбка клюет. Ну, блин. Подхват разломался. Я не могу доставать рыбу, блин. Вот сейчас только что у меня была поклевка. И не заснял. Слил я рыбу, короче. Ребят, ну что, решил в машине... 100 метров. Крутой поворот налево. Налево. В общем, решил я в машине записать финалочку. Почему? Потому что, я не знаю, как по звуку, там вся рыбалка, там просто сносит, ребята, просто сносит. Вода выдувается. Но... Так, у нас тут уступи дорогу. Вот. Чик, пешеходы. Пропускаем. Но рыба клевала днем. Мы приехали, правда, ничего не комфортно, да, Свет, получилось, как бы, ну, потому что... Первый раз. Да, мы первый раз, немножко с дистанциями у меня проблемы там были. Зацепов просто немерено было. Но по большому счету леща мы увидели... Штук 8. Да, где-то штук 8, да, мы поймали? Да. А сколько слили? Но причина даже в том, что мы не остались. Ночью, представляете, какой бы клев был? Не остались, потому что у нас сломался подхват. Мы 2 рыбы слили, да, с тобой? Больше. Больше 2 рыб. У нас просто, ну, он уже до такой себе просто выпадали с этого. Ну, штук 10 рыбца. Ну, рыбца, да. Ну, у меня штук 9, ну, может 10 я не считал. Вот, в течение дня мы поймали. В принципе, рыбалка отличная. За день я вообще считаю, что очень даже неплохо. Ладно, ребят, мы еще на это место обязательно вернемся. Подустали, рано утром приехали. Пока закормились, холодно было безумно. Я не знаю, все лицо он горит. Ну ладно, суть не в том. Рыбалка есть рыбалка. 250 метров. Возьмите правее. Вот так вот. Ладно, ребят, все, не будем отвлекаться. Хотя я и так не отвлекаюсь, я на дорогу смотрю. Вот. Рыбалка в целом мне понравилась. Это оксайские плиты, рыба тут клюет, между прочим. Так что, если что, ребят, приезжайте, ловите, рыбка клюет. Но сразу скажу, там дистанции нужно проверять, зацепов масса, надо места находить. Были места, где зацепов нет у людей, там было повеселее. У меня, блин, я потерял где-то примерно кормушек 3-4 я кормушек, ну, оторвал. И кормушки, и поводки, ну, такие зацепы были вообще глухие. Ну, и нашел зато кормушку. Ладно, ребят, все, мы погнали. Видосы ждем на канале, скоро будут новые видосики. Не забываем ставить палец вверх видосу, блин. И подписываемся в Инстаграм. Все ссылочки, друзья мои, в описании. Ну, а мы домой. Так что всего хорошего, до новых встреч на канале. Мы помчали. Хорошо. В машине тепленько. Пока.